Осложнение. то есть Если добавляется мастопексия до 3%, при коррекции симметрии 5%, отсроченной реконструкции 15%, если на момент на реконструкции, которую мы так как мы имеем в виду, до 38% имеет осложнение И операция в случае гнойных осложнений достигает 50%. Что выделяется? Это нагноение непосредственно операционной раны, это нагноение ткани по Мастит Лекона Сепсис и очаги хронического воспаления. Сейчас я быстренько пробегусь. Источниками считается это протоки при, при реалярном доступе, ишемия ткани и или сосочка реалярного комплекса, если он перестарше. Я беру вокруг импланта, несоблюдение принципа септики, особенности организма. То есть ослабленный организм, курящие, вегетарианство, строгая диета, это все влияет. Учитывая то, что мы имеем здоровье, мы в этом судить вот, тяжело тяжеловато вот, немножко. Вот. И особенности импланта, э, способности его, вот, как говорится, с окружающими тканями, ну и применение 40 -х. Причины неизвестны. Тоже бывает Иди в виде диагностика с лимфомой. У нас это в последние годы стало практически обязательно. Значит, предрасполагающие факторы. Это, конечно, наличие сырома после операционного периода, возможность кровотечения, а, наличие полости, оставшейся от импланта, э, так сказать, чрезмерная травматизация тканей и наличие народного тела в виде импланта, который, в сущности, стимулирует к тому, чтобы его организм пытался отторгать. Значит, особенности капсулы против импланта. Считается, если капсула четвертой степени урбобекера, <coughs> так называемая, там стопроцентное идет наличие микробного начала. Вот. Ну вот при таких капсулах, естественно, внизу слева понятно, что как бы мы ни пытались что-то извлечь, но что наверняка будет инфекционное начало и возможность инфицирования. А, курение. Значит, по данным западной литературы, то у каждой пятницы нашего пациента Это то, что признается только. Вот частота, вот два столбика стоит, это частота а, осложнений курящих по своей структуре. Значит, мы проанализировали, что 400 пациентов за 10 лет среднего. Yeah. И э, больше всего это отмечено при э, перерывном доступе, то, что, естественно, через протоки проходим, и протезы, без э, которые ну, изначально технологически не привлекают к окружающим тканям, не остается полностью. Профилактика. Очень много хирургов, европейских хирургов, американских вообще не принимают, не применяют протезы, антибиотики при профилактике, естественно, и после операционного периода. Вот, э, но ну, при этом, дают данные, что на 700-й практически осложнений у них не было. Только в каких-то случаях угрозы. Значит, Майкл Шепман, это известный очень mm -hmm. хирург пластический, значит, он mm -hmm. даже эти пленочки в два дня, mm -hmm. в случае возникновения каких-то угроз даже, скажем так, да, вот, переходит на четвертое поколение и потом через два дня уже идет на операцию. То есть ранняя операция, лучше противоактивную делать. Вот. Мавриция Наба, это больше реконструкция, значит, старается вечером на следующий день. Вот. И э, заклеивают молочную железу, там не протоки, и сами железы все это заклеиваются. Вот. А, ну и пробовать антибиотиком и педагином И очень часто меняют перчатки, кстати, вот западные хирургии, они вообще это очень любят делать. Значит, лечение. Опять-таки, это рекомендовано. Значит, при клинике первого уровня, это боль по значит, делается обязательно и в антибиотик широкого спектра второй уровень это боль покрасления отек, возможные мои течения, опять делается посев, приходится на кипятке четвертого поколения. А, третий уровень это появляется лихорадка, значит, в таком случае это замена имплантов, <с справа> вот, и тренирование. И четвертый уровень это когда уже рада расходится, тогда уже 100% процентов убирают имплант. Особенности это чисто наше, это не больные здоровые, решение вопроса скажем так, тактики лечения, удаления плата объяснимы. Вот. Но ну, часть, чаще, чаще всего лечится консервативно, при каких-то оперативных Ну, я назвал это раневая инфекция, потому что раньше это... Я не знаю, честно говоря, мы разбирали эти случаи, это, честно, это не мои больные. Это одна моя, остальные попались к нам. То есть резко... Очень часто это связано с почему-то с бассейном, с мытьем. То есть, ну, один из вариантов, что это родневая как раньше называли, очень хорошо поддается антибиотикотерапии и гормонотерапии. Ничем другим они связать не могли. Значит, ну ошибочное решение, это так сказано, ставил мой коллегу, чтобы больная смогла переехать в другой город к нему. На операцию, это зашивание, ну, в сущности, мы не рекомендуем это никогда делать, на этой стадии. Вот. Но кто-то ей уже сделал, она просила. То есть это ошибочная тактика. Хронические не заживающие раны, часто это после полиакриловидного геля. То есть здесь работал открыли 4 хирурга до меня. Я тоже все это препаровал, хороший лоск, все зашито. Но, к сожалению, хронические не заживающие раны, они остаются. И это большая проблема, если не знаю, куда это понимаешь, что делать. Пошла куда-то. Некроз лоскута. Значит, здесь нарисована схемка, то есть мы очень часто используем лоскутную технику. Но, это, к сожалению, есть процент возможно, когда он просто Скажем так, наступает некроз, липолиз, и это господь уходит. Значит, лечение чаще всего консервативное. Аллергические реакции. Аллергические реакции с сиромами, с, с нагноедением. Я уже показывает как больного. То есть, к счастью, все нормально. они не всегда понятны, честно говоря, эти пациенты, особенно был гель, был, то есть нутёки идут туда, прям как туберкулезные, когда в молодости видел, это надежники туберкулезные, уходят mm -hmm. даже до лопатки, то есть вот здесь немножко плоховато видно, я этот скоп засунул, то есть вплоть до плечевой артерии, вены, вот, уходят в подмышку, вот, край протеза, видимо, вот, ну, к счастью, есть, если при хорошем тренировании, хорошо поддаются лечению. Хронические очаги, вот это я вырезал неделю назад. То наш коллега оперировал полгода назад, какая-то шишка на УЗИ поставили. Фиброденом, он сказал фиброденом, мы вырезали сейчас стологи позавчера, дали это хроническое воспаление с репорезом. То есть не совсем понятно, мы иногда вмешиваемся туда и не знаем, что получим. Вот. и возможные свищи. Ну и клинический случаи, Значит, в 2015 -го года больная перерос в Германии. Вот, mm -hmm. ну, что я, да, я не знаю, куда знаю, после того, как на руки, она вполне мне попала в таком состоянии. Ну вот, то есть в декабре мы прооперировали, выпустили до ну, вот такие ледной. Вот. Клиника традиционная, то есть критическая температура, все полагается. Вот, вроде стало легче. Это декабрь, да, ноябрь, декабрь. Ага, у меня время стекло быстро. Значит, э, это мы уже имели в декабре и январе. Вот. В феврале Николай Петрович Черниговский сделал мастектомию практически. Все это убрал. Май месяц больше он человек. Этот человек пошел на классическую операцию. Мы восстановили, она доставила клетку, чтобы как-то выходить, потому что это естественно желание женщина. Мы все сделали, недели получаем опять натопление в геморрагии. Пускай консервативно лечим, сейчас, слава Богу, как скажем, нормально, более-менее. в июле месяц, более нормально. И лимфома. Значит, я два раза раньше сталкивался с этим, пока, в общем-то, на Западе, не публиковали. Значит, когда мы получаем творожескую массу, полости вокруг для тех, кто ставит протез, надо обязательно делать гистологию, потому что она похожа на творожок. Вот. Это лимфома, вот, специфическая, скажем так, в коронавирусе. Все, спасибо за внимание.